Не, ну вы представляете, туалеты в этом году сделали платные. Да ты что, какой кошмар. Вот лучше всего, как мне кажется, по поясу скупаться в море. И водичка теплее станет, правильно? Правильно. Валера, не позорь меня, возьми деньги, сходи в платный туалет. Вот, моя Лета всегда была умная, благородная женщина. Благодарю. Хотя стой, одного теперь с деньгами тут искать нельзя. Я с тобой. Билет, там же мужики. Что я там не видела? Иди уже.